Ждем, когда вы скажете, я вам запрещаю. Я вам тоже запрещаю запрещать. Жан, ты куда? Кто старше, что у вас здесь? Если вы ссылаетесь на закон и не можете его сказать, значит вы не грамотны. Здравствуйте, полицейский. Ну что, уже поехали, что ли? А? Здравствуйте. У вас что-то случилось? Нет. Как? Не представляете? Иди сюда, послушай, поучись маленько. А кто водитель автомобиля вот этого? Сержант, ты куда? Кто старше, что у вас здесь? Я старший сержант полиции Галеев. Здрасте, Вот. водитель этого автомобиля. Я сотрудник. Просто он нарушает, стоит, 12.2 пункт правил ПДД. Хотя бы для этого мог маячки включить. Мы понимаем, что вы здесь общественного. 1504 Казань. Ну, У нас по городу идем план операции перехват. Это понятно. Мы находимся на месте. Мы все вас Место понимаем. дислокации у нас здесь Все, находится. маячки включайте в следующий раз. Все хорошо. Потому что 12.2 ПДД, а у нас ПДД для всех одинаковый. Что вы стоите на перехвате, что все. Что вот так вот. Учтите, пожалуйста. Еще раз, молодой человек. Слушай. Вы имеете право снимать меня на камеру. Так, дальше что? Мы ждем, когда вы скажете, я вам запрещаю. Я вам тоже запрещаю запрещать. Я вам разрешение свое не даю. Я у вас его не спрашивал. Выкладывают. Я вам тоже запрещаю запрещать. А на основании чего, вы хоть можете сказать? Так, Просто я В хочу... законе. какой? Давайте, раз вы ссылаетесь, скажите, какой федеральный закон. Вроде нормально хотели, а тут вы... Я тоже нормально к вам Не-не-не, ну обратился. придется с вами поспорить, давайте. Я с вами спорить не Не-не-не, буду. Я не спорю ни с кем. Смотрите, ситуация такая, если вы ссылаетесь на закон и не можете его сказать, значит вы неграмотные. Если вы ссылаетесь, тогда дайте нам ссылочку на федеральный закон. О полиции или о чем-то там. Я вам сказал, федеральный закон о полиции, все. Так, пункт какой? Мы сейчас ознакомимся и выключим камеру. Еще раз я вас... Где Вы, да, где написано в федеральном законе номер 3 о полиции? Вот этот пункт, что нельзя выкладывать. Я вам прошу. Мы сейчас рацию слушаем или что? Да, но там все равно неинтересная информация. А вот у вас снимают сейчас? Да, естественно. А почему вы нас не предупреждаете? Что? Почему вы нас не предупреждаете, что у вас ведет видеофиксация? Вот это об этом прописано в федеральном Я законе. могу вас сейчас предупредить. Вы уже не успели. Ладно, давайте скажите. Вы подошли, вы ко мне обратились, я вам представился. Да, вы это все исполнили как надо. Все, выслушал ваш вопрос. У меня, как сказать, по времени я не успел вас Нет, вы предупредить, можете что у меня ведется нам, пожалуйста, видеокомпенсация. снимайте сколько Там угодно. снимайте, мы это. Я вам Хоть просто, куда знаете, выкладываете. скажу немножко по-другому, Да, чтобы слушаю вас. у вас в МВД этот ролик вышел, что я вам запрещаю. Я вам скажу по-другому, что ФЗ номер 3 вы этого не найдете, только найдете наоборот, что нас полиция гласна. Понимаете? Вот. Там нигде ни одной строчки нет, что запрещаю снимать. Поэтому я вам просто скажу, это ваш фуфловый МВДшский ролик, который вас заставляет так говорить. А выглядите вы после этих слов вообще никак. Ну, честное слово, я вам просто говорю. Вы лучше промолчите, и проще будет. Я буду еще чем-то полезен вам. Нет, все. Все, вопросов нет. Да, мне нести службу. Да, служите на благо общественного порядка. Не нарушайте, самое главное.
Полицейский, включите, пожалуйста, маячки тогда. Уж вы стоите, нарушаете. А у вас права есть? Ну, как бы сдавали на это? Вы ПДД 12.2 нарушаете. Стоянка ближе 5 метров, во-первых, от края. Это раз. Во-вторых, параллельно проезжей части должны стоять или поребрика. Я гражданин являюсь. А вы кем являетесь? Представьтесь. Вы кем являетесь? Представьтесь, пожалуйста. А? Сотрудник полиции являюсь. Нет, понятно. Фамилия есть, специальное звание, там все как положено. По полиции. Статья 5, пункт 4. Что хотите сейчас добиться этого? Во-первых, представьтесь, вы иначе сейчас жалобу получите. Добиться законности. Сержант, От нас. листочек с ручкой, жалобу прими, Да, пожалуйста. примите, пожалуйста, жалобу. Слушаю вас. Пишите. На имя. Человек не представляется, нарушает ПДД, говорим, справиться не хочет, представляться не хочет. ПЗ номер 3, статья 5. А при чем здесь уезжаем? У тебя закон о полиции есть. При чем здесь я уезжаю? Пишите на имя кого там у вас начальник. Объяснение будет давать? Нет, мы жалобу оставим, пускай начальник разберется, ответ нам пришлет. А он рапортом пускай отписывается. У нас же видео есть. Если у вас такой наглый водитель, ПДД не знает, представляться не хочет, зачем он тогда вообще в полиции служит? Нам такие полицейские не нужны. Вы же полиция, не Росгвардия. Естественно. Что, естественно? Да, полиция. Ну, А что, значит, он служит? Нет, но он служит же. Конечно. Служит народу, наверное. Он же не срочную службу несет. Там-то ладно, понять как-то еще можно. Молодой. Сейчас я у него значок зафиксирую. Чтобы... Или вы знаете его фамилию? Полицейского водителя. От кого вы написали? Вы включите сами тогда, раз он не умеет. У вас вот там около Дельвейса стоят с включенными. Также на перехвате стоят. Пишите на имя кого? Начальнику. Нашего командира, правильно? Вашего, да. Да. Чтобы ответил дал. Вы-то, в принципе, более адекватно, тем более старше. Объясните ему, нельзя так. Вот не трудно же включить маячки. Так мы его попросили, включи маячки. Для чего вам это надо? Это не нам надо. Вот я значок у вас сниму. А вы вообще закон не учили, что ли, когда на службу вступали? Ну а что сейчас просто это так? Вы ну как-то проигнорировали все это. Я не проигнорирую. Ну как нет, сколько раз? Я подошел сначала, спросил представиться, а что ушли? Потом в 2 раза подходили, опять ушел, нет. к машине подошел. Зачем вам, какая вам разница? Что значит какая разница? Я такого не говорил, что какая разница. Ну, потом посмотришь, Я просто поинтересовался. посмотришь. Какой вы цели подошли, зачем? Сначала надо, наверное, представиться, а потом Сержант узнать, полиции расспрашивать. Сумгатуллин. А? Сержант полиции Ну Сумгатуллин. сейчас уже не надо. Нет, Сейчас уже я вас там- интересую, с какой целью там подошли? разберу. Сначала надо представляться, а потом спрашивать. Не скрываю. 0046 0046 33 ТАТ. Привлечь к дисциплинарной ответственности. Проверить знания законов. ФЗ номер 59. Улицы Искра. Заявитель дает Ответ прошу дать в установленном законом сроке. Число, подпись. Прочитай число, подпись. Хорошо. Граждане 1508. 1508 тоже. Мне ж надо телефон показать, потому что... Ну да. Где вы?
производил видеосъемку. Не Телефон обнаружили. пиши, чтобы... С моих слов записано мертвым. Спасибо большое. Все-таки подскажите водителю. Соблюдение ПДД и соблюдение ФЗ номер 3. А ну что, до свидания, хорошей службы вам. Всего доброго. Всего доброго. До свидания. Не нарушайте, сержант. 220 сказать. Поворотик-то включен, нет? Да ладно, ты сейчас что-то догонку будешь писать. А в видео ты пришел. Тебя подходит, что? Нет же? Ну, в другую сторону включил, да? Нет же, не включил вообще. Я в левый включил. Левый включил.